Короче, всем привет. Неделя мы на копе. тільки зашли, уже есть результат. У меня украшалочка, у Макса монетка. Дивимось дальше. у не попалась. С зелеными каменчиками. И зацепами. Класс. Маска же монетос, и мужика же серебро. Зараз подивимось. Ну, Хоть бы мить. А? Хоть бы мить. Ну, 80. 80. Да, оно... Подожди, не доставай. Да я не я ее достать. тоже не доставал. Так, я первый снял. Это, наверное, это... Копейка с N1. Доставай. Ну доставай, доставай. <свеч> 네, 네, 네. Да, N1 копейка. Бачишь? Денежка. Денежка, да. 60. Ой, какой. Сейчас скажу. 64. Да. На. Это же у меня 8, мабуть. Ну что, есть монеты, это хорошо. Вот я такую штуку нашел. С изумрудиками, да? Малахитовый. Украшал. Так она целая, дверь. Ну да, какие-то зацепы. Uh -huh. Тільки зашли. Да. Дай бог, чтобы не остань. Ну, Макса друг сигнал, и другие опять монета. Походу такая же самая. Сейчас им посмотрим. По сигналу не, не такая. Не такая? Н -н -н. Может серебро? Э -э, ну, больше схоже, да. На ну, серебро. 90, або копейка Николаевская, або серебро. Тут Николаевская. Н1. Такая же самая. Такая же самая денежка походу. Ну чё, все... да, ну, это же справи... денежка. А вон видно, я уже бачил. Угу. Да ёпт. Тарик. Ну обо, 55-й. Стандартная денежка. Другой сигнал с другом. Красавчик. на жаль, обломок Христа и вушка ушко цели. У нас або цели без ушка, або в ушко без Христа. Ну, шукаем цели, потому что это такие. Наступный сигнал, такая обручалка. Человеча, або ночи, наверное, женщина женоча, то что танка. Ой, на фигня, лизы, пластинки, обручалки, Прекрасы монеты тики у Макса пока что. Но мы копаем щи. Не знаю, что там Макс ходит за у него вот третья Капуста. монета уже. Капуста. Капуста. Он, да. Царица полей. Курку. Кстати, Ку -ку. помнишь, я тебе его подарил? Вот угу. с этого поля. Да, ты сказал. Ну, надо мыть. Да. Ну, курку видно. Так что ты хавал с утра? Честно. каву и все. Надо ну, было не жрать. Молодец. <ELLE Glory> <micül erstmal> так, побачив хрестик. Хрестик побачив. Ну, а oh, я таки уже находил это. Або дитяча, или прикраса, все, что на виски. На висках было. Точно не знаю. Виропи, піде, все докупи. шукаем еще шансов мало потому что мы тут наверное 10 тысяч 58 но есть шансы короче иду иду до машины уже Макс беля машины Диви, монета, монета, ничего не знайшов. Бах, сигнал 96, великий сейчас покажу так, ну так Біля у Ось она лежить. жить. Блин, капуста, да? я думал, что искать Катя, або Лиза. Двушка. Александровская. Ну, ось. Е. Залик. Ну, Такое место тут обо двушке, або деньга попадалась. Ну вот, есть еще одна. Так, еще есть такой гудзик. Старый-старый. Может гирка, может нет, потому что он такой легенький. Ну, не дуже. Але да. 17-18 столетий, где-то так. Берем. Такий перстенек попался. Напевно, жіночий. Ну, давай. Подумал, сначала початку обручка, не, бачит, такая штука, есть это перстенек. На татарву схоже. Я схожего формата выкапал. Ну, со стопроцентным татарский Ставим лайк. Ну что, я думаю, что пора до дома покажу все свои знахидки. Если вся знахидка пошла уже, то, мабуть, все. Ну, знает. знаете. Оп! Амулет упал. Нос, такие обломки. Одна монета, перстенек, пуховка, вот вся штука. Он даже с чуть-чуть видно, может быть, с Ну и у Макса три монеты. Такая вот история.